Тугие и кликающие. Настоящий антистресс. Встречайте! Рядом со мной муравьями по телу приятная дрожь. Продолжает линейку серии Box кликающий переключатель Navi. Напоминаю о том, что они могут несущественно отличаться по силе нажатия и тональности щелчка. Стэм из полиацеталя. Крышки из поликарбоната. Полный ход переключателя 3,6 мм. Ход срабатывания 1,8 мм. Особенность данного переключателя в его внушительной силе нажатия 85 грамм. В остальном здесь все по традиции. Изолированная замыкающая пластина. Щелчок за счет металлической струны. Направляющие расположились также в верхней крышке. Их можно смазать для более плавного хода. Стэм лучше не смазывать, чтобы не повлиять на щелчок. Пружина узкая 15 мм. В основании стоит хорошо. Свечи трехпиновые, подсветка достаточно широкая, но без усиления. Тайпинг будет на iJazz AK650. Приятного прослушивания!